возвращались как-то мама с сыном, вечером уставшие домой. Мам, а я всегда буду любимым? Да, всегда. Хороший мой, родной. А когда женюсь, ты не разлюбишь? Сможешь и женатого любить? Я за то, что ты счастливым будешь, стану Господа благодарить. А когда родятся мои дети, сможешь их любить, как и меня? Будут мне дороже всех на свете, как и ты, кровиночка моя. Ну, а если рядом жить не будешь? Если буду жить в другой стране, ты меня случайно не забудешь? Вспомнишь ли ты, мама, обо мне? Даже на секунду не забуду. И не сомневайся в том, малыш. С ангелом-хранителем прибуду. Сон твой охранять под сводом крыш. А когда я стану очень старым, тоже не разлюбишь ты меня? С неба я звездою, яркой самой, прикоснусь, сынок, к тебе любя. А когда совсем любить устанешь, что тогда? Спросил глаза упрямо. Это невозможно, понимаешь? Это навсегда. Я твоя мама.